Время пришло, в гости отправиться, ждет меня старинный друг. Он толстый и славный мой друг, самый главный он Мишка, плюшевый Мишка. Все вот таком, кто угостит, не тот Мишка, глупенький Мишка. Лакомка Винни-Пух, сверги на землю бух. Нас без сомнения ждут приключения, мы ведь не любим скучать. И пасмурный днем, если дом за окном, как славно, что можно тебя повстречать. Мой Мишка, выдумщик Мишка, куда ты постой, возьми меня с собой. Мишка, плюшевый Мишка, навек мы друзья, мой старенький Винни-Гаян. На самом деле даже ты самый маленький из нас, и то побольше этого муравья, хоть и не намного. Над чем это ты смеешься? Никогда не видел ходячих сарделек. Ой, мои припасы для пикника. Стой, отдай. Ой, спасите, помогите. Спасите, ой, мама. Ну и дела. Берегитесь, осадки. Ты цел, Пятачок? Ой, как же меня такого маленького угораздило попасть в такую переделку. Ну, все же обошлось, Пятачок. Нет. Все от того, что я такой маленький. Если бы я был большой, разве эти вороны посмели бы так надо мной издеваться? Бедняга, Пятачок. Да, бедный Пятачок. Бедный поросеночек. Вот горе-то, я вдвое меньше даже самых... самых маленьких. А как хочется быть хотя бы чуточку побольше ростом. А знаете, я, кажется, придумал, как помочь Пятачку. Что это? Ой, мамочки, что это со мной сегодня? С добрым утром, Пятачок! Это наш Пятачок! Ах, он же великаном стал! Что, я? Не ожидал, что Пятачок за одну ночь может вырасти до потолка! Теперь он настоящий баскетболист, я думаю! Это правда? Я так давно мечтал стать выше! Смотри, Пятачок, ты стал выше деревьев! И правда выше! Ух, ёлки, метёлки, сил нет! Пятачок, стой! Почему, Пух? Да потому что, Пятачок, земля уже кончилась! Она осталась где-то там, далеко внизу! Ты шутишь, Пух, ведь это просто маленькая канавка! Я её сейчас перешагну! Ой! Ой, да что ты? Наконец я большой, и не просто большой, а огромный такой. Позволь мне помочь тебе, кролик. Такому малышу, как ты, это не под силу. Буду только благодарен, сделай милости. Ох, неоткуда. Это у тебя столько сил, Пятачок. Сам разберусь, мой маленький друг. Куда его положить? Ничего себе, маленький друг. Тогда брось ты его куда-нибудь наконец. Ух ты, как далеко забросил, что и сам не вижу. Если понадобится помощь, зови. Нет уж, достаточно. Благодарю. А что это вы тут делаете? В саду моего маленького друга-кролика. Пятачок, оставь их. К чему вам такие большие початки?
поищите себе что-нибудь помельче. Ой, я опять маленький. Что они сделали? Ой, мамочки, Ну, Пятачок, мы так старались тебе помочь. Мы все делали для твоей пользы. Для моей пользы лучше уйти. Куда глаза глядят, чтобы не путаться у вас под ногами. Я для вас слишком маленький. Неужели он так и уйдет? Боюсь, что он решил окончательно. Такие страдания. Это ужасно. Все кончено, Пух. Мне так жалко, от него осталось одно воспоминание. Но я просто не могу жить без него. Кстати, он мой лучший друг. Остается только одно. Найти нового лучшего. Конечно, найдем нового Пятачка. Как новый Пятачок? Но все-таки, может быть, старого лучше вернуть? Не расстраивайся. Новый будет точно как старый. Вот если бы удалось хоть чуточку подрасти, а то как родился маленьким, так и остался коротышкой. Да что там? Если посмотреть словарь на слово «крохотный», уверен, там нарисован я. Если бы не видел это собственными глазами, в жизни бы не поверил. Да, сходство просто поразительное. По-моему, должно сработать, если не лопнет. А вам не кажется, что он немного великоват для Пятачка? Похоже, ты попал в точку. Пятачок не был таким круглым. Я знаю, подходящий способ. Если постирать, он сядет. Хоть бы разочек только услышать. Пятачок, до чего же ты вырос? И Пятачок, ты растешь как на дрожжах. Но, увы, каждый день мне напоминают, что я маленький. Без конца слышу, не выпьешь ли маленькую чашечку чая, Пятачок? Или съешь капельку меда, Пятачок? До того обидно, так удручает. Ну что, готовы наконец? Нет. Все бесполезно. Вытаскиваем его. Эх... Помоги же! Эй, знаете что? Похоже, он сейчас... Садится. Придумал! Надо устроить торжественную встречу Пятачку. Тогда он вернется. Маленькие ростом, как я, даже не могут помочь никому на свете. Абсолютно бесполезное существо. Ой, что это? Это вы мне? Не стоит благодарности. Я помог вам просто потому, что вы очень-очень маленькие. И, да, вы ведь и вправду очень-очень маленькие. Верно? Да, ребята, не очень у нас торжественное торжество. Трудновато устраивать вечер. Добро пожаловать, Пятачок. Когда Пятачок не вернулся домой. А? Ну и знать бы, где Пятачок сейчас. Можно было бы пойти и попросить его вернуться к нам. А? Но, Пух, я же здесь. Пятачок! Пятачку! Ура! Ура, Пятачок! Добро пожаловать, мой самый дорогой друг! Но почему ты передумал, Пятачок? И я в том смысле, что ты ведь не особенно подрос. Совсем ведь нет. Кролик хочет сказать, что ты каким был, таким же и остался. Таким же маленьким. Да, таким же. Я наконец понял одну вещь. Бывает маленький, бывает очень маленький, а бывает очень-очень маленький. И какой ты величины, в общем-то, не важно. Ты прав, Пятачок. Пусть ты поменьше некоторых, но сердце у тебя самое большое. Ha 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 ha